понравилось, она таскает палки. Давай, носит, молодец. Вот пошла просто сама. Так вот приносит просто палочки. Давай. Вот хоба, палочку принесла. За это она получает как бы покушать. Стой. Вот хоба. То есть это вознаграждение вот такое вот. Сейчас что, мы просто сидим. Она сейчас вот, чуть она же капустик много. Она сейчас вот покушала. Да, полезную команду придумал. Вот, да, вообще полезная команда. Вот, Жека, который придумал эту команду. Да она не мной придумана. А, да? Конечно. Просто сидим, вот она палки нам таскает, мы подкидываем. У нас костер прям здесь горит. Несси, Давно. Аус. Неси палку, Несси. Иди ищи палку еще неси. Неси палку. Иди. Неси палку. Неси палку. Все, сейчас. Даже одно слово, говорит палку. Да. Неси палку. А все, Давай палку. все правильно. О, Всё, пошла. Палка. Любую палку пошла нашла. Неси палку. Неси. А не говори много, Жека, она сейчас не принесет. Я просто сижу, она таскает. Вот просто собака начала. Доставка дров бесплатно до кастрюли. Давай, молодец, давай. Умница, хорошо. Вот такой вот костерчик у нас. Вот собака получает вознаграждение. Понравился супчик. Чтобы не просто собачку надо подкармливать, а по делу. Вот умница, вот молодец. Вот так вот закрепили. Собаке 2 года. В принципе, вот так вот таскает палки. Собака должна быть на охоте полезна. Вот так вот. В принципе, вот такой у нас костерчик хороший. Сейчас еще раз проведем операцию. Самая находит палки. Интересно. Неси палку. Неси палку. Палку. Неси палку. Ну, это она уже не знаю сколько штук. Наверное, 10. Все, она принесла. Штук 10 принесла уже. Это будет 11, не знаю, пойдет, не пойдет. Ну пойдет. Неси Суп-то вкусный. палку. Все, пошла. вкусный. Суп-то вкусный. Все, пошла. Смотри, Неси палку, неси. еще ищет. Неси. Ищи. Неси палку, иди, ищи палку. Сейчас, все посмотрела. Да, там много палок. Пошла. Так, это пакет. Ага. Палочка. Неси палку. Палку неси. Да, она знает, я сейчас сама принесу сейчас. Супа не будет без палки. Да не, нормально. Даже я еще эту видюху продолжаю. Да? Да, вот она, вот она палка. Смотри, она тут далеко уже не ходит, все, ну что уже, понимаешь, за палку.